Добрый день, дорогие подписчики. Подскажите, как называется этот цветок? Как называется этот цветок? Он такой необычный, красивый такой куст. Цветок или куст? Как он называется? Подскажите. Он такой необычной формы, зелененький, такой красивенький. Смотрите. Такие цветочки на нем будут красивые. Шикарно будет. Вот. Такие вот цветы. Всего лишь у нас такие цветы, только вот столько их. По-моему, тут 4, один кустик, 2, 3, 3 кустика тут, по-моему. Маловато их. У кого-то это больше в палисадничках цветов таких. Такие вот красивые, мохнатые.